Привет! Сегодня с вами Тора и Джессика. И мы с канала Лизок Фантом. Наверное, вы уже все заждались очень важного видео. Ну, может быть, и не все, конечно, но, наверное, некоторые все-таки заждались. Так как нас уже 10, а точнее 11, мы снимаем видео с объявлением конкурса на нашем канале. Если вас не интересуют призы, которые нельзя полапать, а только посмотреть, тогда можете выключить это видео. А если кому-то без разницы, что вообще за конкурс, он просто подписался на наш канал, чтобы следить за нами, то тогда просто смотрите это видео. На нашем канале объявляется мини-конкурс на мини стоп моушен да итак вам нужно быть обязательно нашим подписчиком еще вам нужно быть обязательно в одноклассниках если вас нет в одноклассниках то можете зарегистрироваться либо просто смотреть это видео дальше или его выключить чтобы участвовать в этом конкурсе, вам нужно добавиться в нашу группу. И сейчас вам расскажет Эбби, как нас найти. Ребят, всем привет! Итак, как найти в Одноклассниках нашу группу? Короче, набирайте в поисковике группы канала Лизок Фантом. И там высвечиваются варианты. И вы выбираете там, где на картинке стоит вся наша коллекция. А в нашу коллекцию вхожу я, мы, мы и мы. Что касается Дьюса. Так вот, Дьюс у нас остался в коллекции. Вы что думаете, что мы его куда-то дели? Нет, Дьюс остался у нас в коллекции как и был. Просто его не, нету там на фотографии. Посередине фотографии будет стоять Тора. И вы добавляете к себе эту группу. Дальше в фотоальбомах будет всего, всего один раздел. Это конкурс. И вы должны будете выложить туда фотографию своей монстряшки или эверяшки. Фотография должна быть качественной и хорошо сделанной. На работу принимаются фотографии с монстряшками, с Эвер Хай и с поделками под Монстр Хай. Ну, конечно, будет лучше, если даже ваша будет подделка шарнирная. Ну, Но... хотя можно и самую обычную подделку. Лучше, конечно, будет, если это будет оригинал. Эй, что ты там запуталась? Давай быстрее уже. Эйби. Давай. Ну хорошо. И вот, как девочки уже сказали, вам нужно быть подписчиком нашего канала. И быть в одноклассниках. Вот. Ну, в принципе, это все. Итак, про призовые места вам расскажу, девочки. Будет три призовых места. За первое место будет стоп-моушен, сценарий которого победительно пишет в личку Лизи. И еще несколько сигналов. скорее всего, это будет три сигнала с любыми монстряшками второе место будет стоп мошен совсем коротенький на две минуты сценарий которого придумает лиза и мы и еще две сигны с монстряшками которые выберет лиза и кстати первое место сигны выбираете вы И третье место это три сигны. Первая сигна с Эмби, вторая с вепирин. и третья с Твайлой. Вот и все. Всем пока, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. И пишите комментарии.